One thing, what I am saying is not making you dead. Смотрите, все, что я говорю, направлено не на то, чтобы сделать вас мертвым. Do you think that Buddha will eat chili and he will not feel spicy? Вы верите в то, что если бы Будда съел перец чили, ему бы не было остро? Huh? Or you will put extra salt into his food and he will be eating without any problem. Или вы пересолили бы ему еду, и он бы также просто ее ел? Of course, the physical reactions can come. Конечно, физические реакции будут возникать. Emotional reaction also can come. И эмоциональные реакции будут But you don't возникать. hold and stick to them. That is the Но only difference. вам нужно научиться не держаться за них и не застревать в A них. person whom I am saying the slave of emotion, for him the emotions are like a line on a stone. А люди, про которых я говорю, что они являются рабами своих эмоций, эти эмоции являются как линия, начерченная на камне. And the person who understands the emotions and thought, А тот человек, который понимает разницу for между him эмоциями и the мыслями, emotions act as a line on a water. для них эмоции выглядят как линия, начерченная на воде. The sector you work on, you get mastery. А тот сектор, в котором вы работаете, вы совершенствуетесь. That is what the world is happening, you know. Это то, что происходит в мире. People are trying to get physically what they cannot do. Люди пытаются получить то, что они не могут, чего они не могут And достичь they can see физически, at least this. чтобы они хотя бы могли это увидеть. But nobody is ready and nobody is dare to work on themselves mentally, emotionally, internally. Но у людей не хватает силы, смелости работать над собой внутренне, над своим ментальным и эмоциональным That's why состоянием. yoga became so much popular in the West. И именно поэтому йога стала так популярна на Западе. Because physically, Потому что это физическая работа. it shows them which they could not do physically, they can do after. Она показывает им то, что они не делают физически, они могут сделать потом. And the real tantric part does not go to the West. The Western part which has gone to the tantric part which has gone to the West is also physical. А реальная тантра, она так и не вышла на Запад. На Запад вышла только та часть тантры, которая связана с физикой. There is not brave people who are ready to work inside. Потому что нету смелых людей, тех, которые готовы работать над собой внутренне. It's so easy to feel bad and spit this bad energy outside. Очень просто чувствовать себя плохо и выплескивать эту негативную энергию вовне. But it is very required to feel bad. Но очень сложно чувствовать себя плохо, Sit with yourself посидеть с собой and find this dot why are you feeling bad? и найти вот эту точку, вот это пятно, почему вы чувствуете себя плохо, Why are you feeling bad? почему вам плохо. There should be some point in you which been hit, which had been targeted by some emotions from outside, because of which you start to feel bad. И внутри вас есть что-то, что было спровоцировано вот этими эмоциями извне, то, что затронуло это, и поэтому вам стало плохо. As soon as you go inside Как только вы погрузитесь внутрь and understand why you feeling bad, и поймете, почему вам плохо, what is the real reason, в чем реальная настоящая the причина, badness will go, то тогда вот это плохое состояние, the оно sadness исчезнет, will go. и грусть исчезнет. Problem is we are not ready to sit with ourselves. Проблема в том, что мы не готовы сидеть с собой наедине. High emotions, we want to express it on somebody. И если у нас сильные эмоции, мы хотим их выплеснуть на кого-то. I tell you another practice for Я this. вам дам еще одну практику для Whenever этого. you are having aggression, you are Когда angry. вы злитесь, когда вы полны агрессии, So do one thing, bring this aggression more. увеличивайте эту Increase злость, агрессию, for some увеличивайте ее на какое-то время. Shout or something Кричите. like this. Beat somebody. Побейте кого-нибудь, Not you. или собаку. So take a pillow and give boom boom massage to the pillow. Возьмите подушку, побейте подушку. Bring these emotions up. Поднимите эти эмоции. And when these emotions are high, you feel like you really can kill somebody in this И moment. когда эмоции очень высоки, вы чувствуете себя так, как будто вы можете кого-то убить, You just throw the breath out. делайте вот такие выдохи. For like 5 minutes. 5 минут. After that, you just sit После этого вы садитесь or lie или ложитесь and ask only one question from и me. задаете себе один вопрос. Why I am angry? Почему я злюсь? Just ask one question from me. Просто спросите себя, You will find the answer. и вы найдете ответ.
As soon as you find the answer, Как только вы найдете ответ, your aggression will disappear. агрессия исчезнет. But for this, you have to work on yourself. Но для этого вам нужно работать People are над ready собой. to work on the physical body. Nobody is ready to work on the mind. Люди готовы работать с физическим телом, но с умом работать никто не When I хочет. say satsang, Когда я говорю сатсанг, nobody likes to come. никто не хочет приходить. Because it's what? It's boring. It's somebody is speaking blah blah blah, Потому and что we это just have to скучно. listen. Кто-то Better I go говорит, to my yoga class. мы должны слушать. Лучше я пойду йогой позанимаюсь. You listen me today very carefully. Послушайте меня сегодня You внимательно. practice yoga 50 years of your life, Если вы практикуете йогу 50 лет своей And- жизни, satsang 1 day, 1 hour. а сатсанг 1 час в день, Same it works. то работает это одинаково. 50 years of your life and 1 day satsang, they are same. 50 лет практики или 1 день сатсанга — это одно и то же. Because you can be very egoistic and live in your illusionary world and practice your yoga all life and nothing will change in your life. И ничего не изменится за 50 лет, вы можете остаться тем же человеком, практикуя свою Every йогу. time I have people like this who have been practicing yoga from 10 years, 20 years and coming to me У меня есть люди, которые практикуют йогу 10-20 лет, они приходят ко мне. because till your mind is not put on yoga. Потому что до тех пор, пока ваш ум не сосредоточен на I'm йоге, doing mind yoga. и я делаю йогу для ума, So till your mind is not put on the practice, до тех пор, пока ваш ум отсутствует в практике, physical practice will not give much. физическая практика вам не даст много. Because all problem is in mind. Потому что все проблемы в уме. We are feeling all the problems because of the understanding. Мы испытываем все проблемы из-за нашего понимания. Why somebody is having a problem? Почему у людей возникают проблемы? There is only one reason. Есть только For одна all the причина problems. для всех проблем. Like something is not as you want it to be. Потому что когда что-то идет не так, как вам хочется, That is the reason of all problems in the это в world. этом причина всех проблем. Something is Что-то not as you want it to be. происходит не так, как бы вам хотелось. That is a problem. И это проблема. That you can do it by asana А вы можете решить эту проблему, делая or асаны by pranayama Или or by some pranayama. another practice. или другой практикой. Who is understanding this? Кто понимает это? Your mind. Ваш ум. The need where to work И с ним нужно работать. on the mind. Нужно работать с умом. And when you go to a satsang, you have a conversation. И когда вы приходите на сатсанг, происходит Somebody who has разговор. experienced that state, he talks from there. Кто-то, кто пережил это состояние, говорит We на основе should своего not follow. опыта. I always say, don't follow me. Но мы не должны следовать. Я всегда говорю, не следуйте мне. But once we listen, our mind start to work and analyze. Но когда мы слушаем, наш ум начинает двигаться и анализировать. I say, I don't want you to follow me. И я говорю вам, я не хочу, чтобы вы следовали за мной. I just want you to listen me. Я просто хочу, чтобы вы слушали. And after that, my words are enough powerful to make you think. И после этого мои слова настолько сильные, что они заставят вас думать. Once you start to think, my job finished. Когда вы начинаете думать, моя работа I заканчивается. don't want to be your God. И я не хочу быть вашим Богом. That is not my desire. Это не мое I am желание. your spiritual friend. That's why my name is Mitra. Я My ваш master give very духовный друг. beautiful name. Поэтому у меня такое имя, и учитель дал мне очень красивое имя. Mitra means friend. Митра означает друг. I am not here to become God of your life. I am Я just здесь- here to make you think. Не для того, чтобы стать Богом в вашей жизни, а для того, чтобы вы And начали you work on думать. yourself. If problem is there, you come and I will help you again. Работайте над собой. Если у вас проблемы, приходите, я помогу The вам. moment you stop to work on yourself, I will stop the connection with you. А Simple. в тот момент, когда вы перестаете работать над собой, я прерываю связь I между don't нами. want to waste my energy. И я For не what? хочу терять на это свою энергию. So then you can go for the paid courses. А тогда вы можете ходить на платные We курсы. are also having a lot of paid courses. У нас тоже много разных курсов. You can come for them. Можете But приехать на why них. should I waste my energy for free if you do not want to work on yourself? Но зачем я буду тратить свою энергию бесплатно, если вы не хотите работать над собой? Every time I say that, if you really want, I am Каждый there раз to я- available for you, physically, говорю- mentally, socially, everywhere. Что если вы действительно хотите, я всегда доступен физически, ментально, морально. But you have to work on your mind. Но вы должны работать со своим умом. If you will not work, it's useless. Если вы не будете этого делать, то ничего не имеет смысла. I have given my masters my life. Я отдал свою жизнь своим учителям.
I'm not even asking anybody to bring water. Sometimes, rarely, I ask. Обычно я даже не прошу принести воды, но Most of иногда the time, прошу. when you all are coming, I'm cooking food from morning. Иногда, когда вы приезжаете, я сам готовлю You know, еду when we утром. was master, we used to go clean up everything, wash his clothes, cook food for him, give him massage. Когда я жил со своим учителем, мы готовили для него, стирали, делали ему массаж, And all the убирали. time was waiting, like if he will give any order, it will be like a blessing. И всегда ждали, чтобы он что-то попросил или Now приказал, и это student было come как to master and say, благословение. what need to do, ah? А сейчас ученики приходят и спрашивают, что делать надо. What need to do? They don't see the work. We used to see. Master never said do this. Мы всегда видели, что нужно делать, и учитель никогда нам не If говорил, что master нужно have делать. to say do this, И если учитель говорит, что делать, it means you are not student. это говорит о том, что вы не студенты. If you can see what master want to do, Если вы можете увидеть, что учитель хочет, чтобы вы сделали, then you are a student. Then knowledge will come even without opening of то master's mouth. тогда вы можете считаться учеником, и тогда знание пойдет к вам, даже если он не Because будет then ничего you are in говорить. same frequency. Потому что тогда вы начинаете находиться на одной частоте. You need to understand what master can think. Вы должны пытаться понять, что учитель думает. You start to see these works. Вы начинаете видеть то, что нужно сделать. He never said us to give him massage or wash his clothes or Он никогда clean не these things or просил do делать something. ему массаж или стирать одежду, или что-то мыть или убирать. But this harmony you start to see after some time. Но эту гармонию вы начинаете видеть через какое-то That время. happens with serenity. И это происходит, когда вы способны преклониться перед And учителем. real master take care of students like children, you know. И настоящий учитель заботится о студентах, как о детях. Maybe he can be strict from outside. Возможно, внешне будет казаться, что он очень строгий. All my life I thought like my father does not love me. А всю свою жизнь я думал, что мой папа меня не любит. But when I grow up, I understand that how much he loved me. Но когда я вырос, я понял, насколько он меня любит. When we was small, Когда мы были he маленькие, was always taking us to the field and work and this, all the time in the physical work. мы всегда были заняты физической работой в поле или еще где-то. And my friends was playing football, doing these things, А all мои the time друзья playing. играли в футбол, где-то гуляли. I thought like my father is like most cruel father. He is И я Hitler всегда father. думал, что мой папа очень жестокий. But today Но сегодня I can do everything physically. My Yes, physical sir. body is very strong. я сегодня